Бокс – это великолепный вид спорта, и я на нем здорово зарабатываю. Вы, наверное, известный боксер? О, нет, избави Боже, я стоматолог. Это клуб любителей неточных пословиц. Не в бровь, а в квас. Как вас найти? Ищи ветра в попе. А у вас под лежачий камень вода не газированная? Ха, рыбак рыбака видит, но не греет. Рецепт приготовления яичницы. Надь, я жрать хочу. Алло, а Оля дома? Оли нет. Уже поздно, а вам, родителям, хоть бы хрен. Где Оля? С кем Оля? Позвоните и позовите ее домой. У меня нет больше денег поить вашу дочь. На стройку собирается приехать комиссия. Прораб инструктирует рабочих. Что бы ни случилось, делайте вид, что так и должно быть. Комиссия приехала, осматривает. Вдруг рухнула одна стена. Рабочий, радостно посмотрев на часы: 10:35, точно по графику.